Добрый вечер, добрый вечер, дорогие ребята, мы начинаем наше 12-е видео занятие. И сегодня мы будем говорить о замечательном польском астрономе Николае Копернике. Вы скажете, ну так э, у нас же не астрономия, у нас же геометрия. Ну, во-первых, астрономия и геометрия очень связаны. Астрономия была первой наукой, которую знает человечество, а геометрия была второй. Ну и очень э, многие вопросы астрономии были решены благодаря успехам геометрии. Но э, э, все равно вот как-то в учебниках вы не найдете, э, в книжках по геометрии вы не найдете каких-то каких работ Коперника. Все-таки известно, больше всего говорят, что э, Коперник, знаете что сделал? Он остановил Солнце потому что сказал, что Солнце это звезда, и сдвинул Землю до Коперника по системе Птолемея считалось, что все вращается вокруг Земли. Это было очень землянам приятно, потому что ну, мы главные во Вселенной, и все вращается вокруг нас. Казалось, на самом деле не так. Солнце — это звезда, а мы вращаемся вокруг Солнца. Но ну, еще у нас есть спутник Луна, который вращается еще и вокруг Земли. Ну и мы вращаемся вокруг своей оси. В чем немножко ошибался euh, Николай Коперник? У него был замечательный труд об обращении небесных сфер. Вот. И э, он, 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 можно сказать, многие ночи проводил в так называемой башне Коперника, потому что очень много ночей посвятил наблюдению, на Небесных светил и считал это занятием достойнейшим. Но все дело в том, что с детства его любимой книжкой была книга Евклида «Начало». «Начало Евклида» с самого детства до последних дней он говорил, что это моя любимая книга. Ну и может быть благодаря этому Николай Коперник подарил геометрии одну теорему, которая так и называется «Теорема Коперника». И вот они Сейчас пойдет речь. Итак, теорема Коперника. О чем же говорит теорема Коперника? Теорема Коперника говорит следующее. Пусть у нас есть окружность Амина, с центром в точке У. Давайте. Окружность Амина, И по ней внутренним образом, без скольжения, ок... катится окружность вдвое меньшего радиуса. Это вообще как-то нам не очень привычно. Катится, окружность, без скольжения. Вот смотрите. Вот такая окружность более меньшего радиуса, давайте ее назовем S, она катится по окружности, без скольжения. Что значит без скольжения? Не проскальзывает. Она катится, катится, вот так катится, все время катится. А, какую же траекторию а, опишет произвольная точка маленькой окружности с. Очень важно, что радиус окружности S ровно в два раза меньше радиуса окружности Омега. Радиус окружности S ровно в два раза меньше. Ну и пускай у нас есть какая-нибудь точка Т. Точка Т. Вот какую она траекторию опишет. Ну хочется сказать, может какую-то окружность, может какую-то ну, там параболу, гиперболу, что-то что там будет. Но совершенно удивительный ответ мы сейчас получим. Давайте его получим честным образом. Пускай окружность S перешла, когда немножечко прокатилась, она перешла в окружность, ну, какую-нибудь, давайте вот такую окружность, точно такую же, как вы понимаете, с тем же радиусом. И точка Т перешла в какую-нибудь точку F. Точка T перешла в точку F. Давайте на это отметим. Точка Т перешла в точку Э. E. Вот давайте представим, что она вот так вот прокрутилась, и куда-то вот сюда. А тут давайте поставим точку касания, точку а, а, К. Смотрите, что же происходит. Давайте очень-очень аккуратно посмотрим. Давайте, может быть, точку Ф, чтобы они не мешали друг другу. Давайте чуть-чуть ниже сделаем, потому что я тогда наеду. Рисунком. Вот так. Так будет понятно. Давайте посмотрим на угол ТОК. Угол ТОК. И мы его обозначим А. Угол ТОК. Мы его обозначим А. Вот мы обозначим Ну что это за угол? Он является центральным. И вот дуга ТК. Ну, как узнать длину дуги ТК? Надо всю окружность разделить на 300. А вся окружность, это у нас 2π умножить на радиус. Радиус большой окружности. Разделить на 360. Узнаем, сколько приходится на 1 градус. И, умножить на альфа градуса. Вот это и будет длина дуги ТК. Длина дуги ТК. Давайте мы ее назовем L. L равняется 2πr на 360. Ну, сократим немножко будет легче выражение. И э, отсюда мы найдем альфа, угол альфа. Альфа равен 180 градусов умножить на n и поделить на ИР. Запомним. Но посмотрите, ведь окружность скатится без скольжения. А значит дуга, которая у нас получилась вот сейчас, она точно такая же. То есть дуга FK равна дуге ТК. А если так, то давайте посмотрим, что здесь за угол получается. Вот такой получается уголочек. Давайте мы его назовем бета. Давайте мы его назовем бета. Но бета вписанный угол. И он равен половинке дуги FK. А дуга FK, FK тоже равна L. Потому что окружность катится, и точка Т перешла в точку F, значит, вот эта дуга равна вот этой дуге. Но что такое дуга ФК? Во-первых, если этот угол B, б то центральный угол будет в два раза больше. Он будет 2Б. б А я вам напомню, что радиус окружности ровно в два раза меньше. То есть радиус маленькой окружности равен R на. Ну хорошо, тогда что такое а, вот эта дуга? Надо 2 πr ну в данном случае уже r маленькая, разделить на 360 градусов и умножить на 2 бета, потому что вот так раскрылась дуга меньшей окружность. На 2 бета. Прошу прощения. И отсюда мы можем найти, чего... Давайте опять Ба сократим, а, получим тут 180 градусов. Может быть, есть смысл вместо R сразу написать R на 2? R на 2, И тогда двоечки тоже сократить. Это двойка в знаменателе, а этот двойка в числитель. И тогда угол бета равен 180 градусов умножить на L и поделить на r. Удивительно. β равно альфа. Ага. Значит, β не меньше, чем альфа, как я нарисовал, а точно такой. А значит, где-то точка F будет здесь лежать. А если точка F будет лежать здесь, то тогда любая точка, ну и в частности точка T, будет двигаться по диаметру большей окружности. Вот какую траекторию. Посмотрите, какой поразительный ответ. И как на это вышел Николай Капетик. Ну, наверное, потому что любил Гевгрида. Таким образом, любая точка, маленькая окружности, если она в два раза э, радиусе, в два раза меньше, когда она катится внутренним образом без скольжения по большой окружности, любая точка ее будет двигаться по диаметру. Точка Т будет двигаться вот так по диаметру. Вот эта точка будет двигаться вот так по диаметру. Любая точка маленькой окружности будет двигаться по диаметру большой. Вот это и есть теорема Коперника. И это, пожалуй, его главный, может быть, ну, основной вклад в геометрию, потому что все-таки львиную долю времени он проводил а, в наблюдениях неба. Но вот когда что-то почему-то катится, очень увлекло математиков, потому что Коперник был первым, он вообще во многих моментах был первым. А, а, но вот. А, Э, математики тоже очень увлеклись идеей, когда что-то почему-то катится, двигается как-то. И вот появились новые задачи, и мы о них немножечко поговорим. Одна из этих задач, э, ну, может быть, даже вам известна, потому что это уже стало фольклором, и э, ну, она даже немножко весело звучит. Посмотрите, вот как, э, как звучит такая задачка, вот как она как она будет, какое она имеет звучание. У нас есть прямой угол, прямой угол, прямой угол. И какой-то шест движется своими концами, кончиками по сторонам этого прямого угла. Ну, например, другой Другой Ну, вот, например, вот конец, концы шеста. Могут они скользить немножечко. Вот так может двигаться еще как-то. Может наоборот, а, это вверх поднимется, а, а это немножечко сюда опустится. И посерединке шеста сидит паучок П. Какую траекторию, какую траекторию опишет паучок П, который находится посерединке шеста, если шест своими концами двигается а, по сторонам прямого угла. Вот это очень знаменитая задача. Ну и решение ее такое, гомерическое. Посмотрите, раз а, паучок находится посерединке, раз паучок находится посерединке, то вот этот отрезок, пусть у нас вершинка прямого угла была А, то этот отрезок ПА – это медиана проведенная гипотеноза. И где бы я ни взял, вот тут возьму точку П1, пусть он сюда переместится, это будет серединка шестая паучок переместится, но ну не это медиана, проведенная гипотеноза. А медиано-проведенная гипотенозе равна половине гипотеноза. Таким образом, совершенно очевидно, что паучок будет двигаться э, вот по такой окружности с таким вот радиусом. Но, конечно, это будет не вся окружность, а только какая-то ее часть, четвертушечка четвертушки Будет двигаться паучок. Ну, потому что все эти отрезки будут равны, э, поскольку медиана проведенная гипотенузе равна половине гипотенузы. А, ну, конечно, математики не остановились, когда что-то почему-то двигается. Уж больно им это понравилось. А, и, и главное, что это нестандартно. Как-то что-то двигается. Это всегда немножко опасно. Чуть-чуть съеживаешься. Как это что-то двигается? И вот появилась еще одна задача. У нас снова есть прямой угол. Снова есть прямой угол. И прямоугольный треугольник АВС. Давайте вот как-то то Прямоугольный треугольник. А, Б, С. А, Б, С. С прямым углом С, как, как, обычно. Ну, может быть, давайте я не буду так рисовать, чтобы вы подумали, что оно горизонтально. Вот так. Совершенно как-то произвольным образом. Прямоугольный треугольник А, Б, С. А у нас снова был прямой угол. А, ну и вот он снова концами, а, а, концами точечками А и Б, концами катета, он двигается по сторонам прямого угла. Вот то А немножко вниз, Б уходит сюда, то А вверх, Б немножко подтягивается. Какую траекторию опишет вершинка С? Ну, вообще, когда мы говорим, какую траекторию, это, в общем-то, спрятанная ГМТ. Геометрическая место точек, потому что геометрическое место точек это и есть, в общем-то, какую траекторию мы получаем. Давайте еще раз: прямой угол а, с, с вершиной С, а, точки А и В бегают по сторонам прямого угла. То есть, вот так они смещаются, А, немножко ниже, B, сюда уходит сюда, какую траекторию отличит вершинка С. Это считается уже довольно приличная, довольно сложная задача. Давайте попробуем понять, какую траекторию. Ну и даже предположить, ведь очень часто, когда мы решаем задачи на ГМТ, мы пытаемся догадаться, что это будет, а потом защитить себя, потому что очень важен элемент догадки. Вот это будет окружность, или там будет бебисектриз. А тут вообще не очень понятно, что делать. Но обратим внимание, вот на что, что поскольку у нас есть два противоположных прямых угла, то около четырехугольника А, С, Б, К, давайте решим например, на сей раз, а можно описать окружность. Опишем и проведем луч. А ну, может быть, даже и отрезок, достаточно отрезок. Нам потом понадобится луч, а пока отрезок к отцу. Обратите внимание, что если это угол 1, а это угол 2, то они равны, как вписанные, опирающиеся на одну другую. Угол 1 равен углу 2, вписанные, опирающиеся на одну другую. Но вот в чем фокус. Угол 1 постоянен. И треугольник же не меняется, просто Точки А и В двигаются, а сам треугольник АВС не меняется. А значит, постоянный угол 2. А значит, ничего не меняется вот с этой линией. Значит, все вершинки С должны лежать на этой линии. Но у нас есть самый маленький катет. И если я отложу отрезок КЦ1 равный меньшему катету, ниже, чем точка С1, не сможет опуститься, потому что а, маленький катет не может ниже опуститься. Вот. А самая высокая точка, самая высокая точка будет равна гипотенузе, когда вот так оно выложится, и вот это выстелится в гипотенузе, самая высокая точка. Давайте тут поставим С2, где КС2 равно АВ. КС2 равно АВ. Таким образом, таким образом, вот наша ГМТ, или вот траектория, которую опишет, опишет вершинка С, она будет бегать по этому отрезку С1, С2, где С2, С1 – это разность между гипотенузой и меньшим катетом. С1, С2 – это разность между гипотенузой АВ, С1, С2, и меньшим катетом АС. Вот такую траекторию. И вот так вот она будет ездить по щечке С. Согласитесь, что очень неожиданно. Неожиданный ответ, который очень трудно предположить. Ну и последнюю задачку. На самом деле их гораздо больше. Может быть, одну я вам дам, чтобы вы подумали дома. А, вот. а последняя задача, она даже была в ДПА для математических классов за девятый класс. Вот как она звучала. Вот как она звучала. Даны точки В и С. В и С. Даны точки В и С. А точка А бегает в плоскости, в, плоскости ну, в нашей плоскости, в которой находятся точки В и С. Но при этом, ну, давайте возьмем одну из точек А, например, какую-то точку А, А1 давайте возьмем, причем она может и внизу быть, вот. но надо сделать так, чтобы медиана СМ3, все время была равна данному отрезку N. Чтобы медиана СН3 все время была данному, равна данному отрезку N. То есть найдите геометрическое место э, вершин А, треугольников А, С, чтобы медиана СН3 постоянно была постоянно и равна данному отрезку. Ну, согласитесь, что задача может очень даже напугать. Ну, что смешкам сделать так, чтобы ну, что окружность какая-то, может, еще что-то. Смотрите, какой ход у нас очень любит. Давайте еще посмотрим. На плоскости даны две точки B и C. найти геометрическое место вершин А, треуголь, всевозможных треугольников ABC а, а, с тем, чтобы медиана СН3 была постоянной и равнялась данному отрезку D. А решение довольно прозрачное. Посмотрите, какой интересный ход. Давайте мы продлим настолько же. Вот тут поставим точечку F. Так что CF равно BC. CF равно BC. Тогда, пускай А1 это одна из точек моего искомого ГМ3. Тогда, если я F соединю с точкой А1, то получается, что CM3 это средняя линия в треугольнике а 1 А тогда, если этот отрезочек М, то А1 это 2 Но позвольте, точка f фиксирована, я же просто вот этот отрезок, а мне эти две точки даны, я просто его удвою, Значит, точка f никуда не гуляет. Гуляет точка А1, но все время вот эти отрезки А1, А2, А3, там A, N, B, A, но вот эти отрезки все время будут равны 2М. Ну, тогда понятно, какую траекторию опишет вершинка А. Мы ставим острие циркуля сюда и крутим какую-то окружность. И вот окружность. И она уже дальше зайдет, потому что на самом деле это будет большая окружность с центром в точке F и радиуса 2L. И действительно, где бы мы точку не взяли, и даже если здесь возьмем, то все равно медиана она будет равна. Потому что точка F фиксирована, радиус окружности 2. 2М, а см всегда будет в средней линии, в треугольнике, говорят математики, А, И, Т, бойцы С. Во всевозможных треугольниках А, И, Т, Б С. Таким образом, искомая ГМТ, окружность, ну, конечно, справедливости ради, нужно сказать, что будут какие-то выколотые точки. Ну, например, вот эта точка, наверное, будет выколота, потому что это уже будет не треугольник, а вырождены. Наверное, диаметрально противоположная точка будет тоже быть. Остальные нам тоже выходят. Ну и завершая разговор, снова вернемся к Копернику. Посмотрите, а если бы, а, а если бы радиус окружности маленькой, Помните, ведь маленький радиус был ровно в два раза меньше большой окружности, когда маленькая окружность катилась по большой окружности. А если в четыре раза меньше? Если r равно r на 4. Вот здесь уже школьная математика разводит руками. Получится очень красивая кривая. Но мы не сможем ее защитить. Посмотрите, какая красивая кривая будет. Она имеет даже свое название. Если радиус будет 4 раза меньше, то на самом деле получится вот такая. Вот любая точка вот этой маленькой окружности опишет вот такую, вот такую линию из четырех таких вот лепесточков. И такая линия называется астроида. Ну, наверное, математики наз... Ну, у меня, может, не совсем симметрично, но на самом деле симметри... астроида. вы можете погуглить, и э, вы получите рисунок астроида. Но это уже, конечно, за пределами школьной программы. Вот так Николай Коперник, который был замечательным астрономом, подарил геометрии дивную теорему, теорему Коперника – Uh, ну, а теорема Коперника позвала математикам решать другие задачи. И самое последнее, я вам предложу одну задачку для того, чтобы вы попробовали решить самостоятельно. Вот эта задача. Вот задача. Uh, смотрите, у меня есть, uh, есть какая-то окружность омега, и есть отрезок АБ. А, -Б. А, -Б. а окружность омега, центром точки О и отрезок АВ постоянно перемещается параллельно сам себе, то есть вот если был АВ, он перемещается как-то вот так параллельно сам себе, но при этом все точки А, когда они перемещаются, они перемещаются по окружности. Все точки А перемещаются по окружности, а вот куда переходит В, в какую-то точку В1, потом А перейдет в А2 и снова параллельным переносом. А какую траекторию опишут а, все точки В и Т? В1, В2. Какую траекторию? Очень похоже, что окружность. Но так ли это? Это уже попробуйте решить сами. Так, еще раз условия: а, Дан отрезок АВ, причем точка А, лежит на окружности АВ. И отрезочек АВ перемещается все время параллельно самому себе. Но при этом все точки А и Т остаются на этой окружности АВ. Какую траекторию опишут все точки B и D? Вот такие бывают задачи, и математики их придумывают. Они необычные, немножко трудные, к ним нужно привыкнуть, но интересные и полезные.